Жена – это ненадолго, а мать – навсегда. Привет, мамуля. Соскучилась? Батя мой, когда маленький был, все бантик себе требовал. Две сестры в бантиках, а он нет. Голова лысая. Где ж так собственной матерью? Да кому этот бантик? Прищепкой к уху прикрепляли. Так и бегал. Я понимаю, что ты не настоящая! Где похоронена ваша мать? То есть ваш эксперимент удался? А как насчет вас самой?